Блядь. Давайте. Сегодня за 9 центов нахуй. Что вы хотите сказать? Я вам Все, сейчас мы даю у 100 тебя рублей. занимаем сотку. То есть 100 рублей я вам сейчас Да, по даю. возможности отдадим. В смысле по возможности? Ну, в смысле, сразу, как возможности будет, отдадим. Нет, ну сразу завтра с утра. Ну, завтра по возможности. Стань. Все, уже по возможности, блядь. Я уже нахуй не верю. Ладно, ты заебал. Завтра с утра тебе Идите отдадим. просите нахуй, ёб сорокин. Я тебе лично сказал на камеру. Что ты я- замахиваешься, яичный, блядь, маньяк Лично на нахуй. камеру тебе сказал. Завтра отдадим сотку. Завтра дашь сотку. Когда проснусь только. Все, базар. Вот проснусь когда только. Все. Все, по Мы возможности. проснемся.